домой хочется, да и не хочется. Я, честно, бы еще на одну смену бы здесь остался. Здесь очень крутой лагерь. Рома! Да все, на эти можете садиться, они без глаз. С нетерпением стажалёт. Ты мне шепни до свидания. И ни о чем не горю. Вот эта трава называется. На прощание нежно меня. Давайте терминаторы. Я научилась новым брейк-движениям. Спасибо, дядя Витя. Любит спасибо. Карманы среди. В этом лагере Складе Роман Сергеевич придумал кое-что новое. Это был квест. Это мой первый лагерь. Первый такой впечатлительный. Мне кажется, Шева скажет то же самое, что и... Спасибо, Роман Сергеевич.